Приветствую, друзья! Компании Moondrop мы с вами знаем не понаслышке. За довольно короткий срок своего существования она уже успела покорить сердца огромного числа меломанов. Но раньше это были исключительно наушники всех видов и конфигураций. Сегодня же нам предстоит познакомиться, наверное, с первой их реализацией мобильного ЦАПа. Хотя название Moonriver 2 и предполагает наличие первой версии, но даже в сети о том нет никакой информации. Похвастаться же аппарат может обычным и балансным выходами, поддержкой DSD и PCM формата высокого разрешения, аж двумя чипами конвертера Cirrus Logic CS43198, очень таким необычным внешним видом и выходным напряжением, равным 4 или 2 в РМС, в зависимости от уровня усиления. Технический ЦАП великолепен, это уже неоднократно подтверждено различными тестами. Ну а как он звучит, мы и будем сегодня с вами разбираться. Собственно, поехали. Поставляется аппарат вот такой вот серой картонной коробки с изображением внутреннего устройства, неизменной героини одного из аниме и полным перечнем технических характеристик с обратной стороны. В комплект нам положили инструкцию, она же гарантийный талон, переходник с Type-C на классический уже USB разъем и небольшой такой прозрачный Type-C кабель. К качеству последнего у меня лично есть вопросы, поскольку с ним девайс ощутимо нагревался. Когда же я заменил его на аналогичный от DD Hi-Fi, нагрев значительно уменьшился. Ну и для iPhone в комплекте ничего не предусмотрено, следовательно, кабель с Type-C на Lightning придется приобретать отдельно. Корпус у ЦАПа небольшой, выполненный в футуристическом таком дизайне со строгими рубленными гранями. С верхней его части расположился индикаторный светодиод, снизу же уже знакомая нам по обложке схема внутреннего устройства. А сбоку находятся две клавиши регулировки громкости. Если же зажать их вместе, то произойдет переключение уровня усиления, о чем сигнализирует цвет индикаторного диода – зеленый или красный. Последнее состояние аппарат, друзья, увы, не запоминает, всегда включается с высоким уровнем усиления. По торцам имеем уже стандартный, друзья, Type-C вход и два выхода. Обычный джек на 3,5 мм и балансный пентакон 4,4 мм. Потребляет девайс гуманно, на 5 вольт приходится 0,125 ампер, что, конечно же, немало, но в уровень с другими решениями аналогичной же выходной мощности. Причем выбор выхода для подключения наушников на потребление почти не влияет. Разница составляет где-то 0,02 ампера. Из разрешений нам доступен PCM до 32 бит 384 кГц и нативный DSD до DSD 256. Декодирование MQA аппарат не поддерживает. Относительно нагрева я вас уже предупредил, стоковый кабель обязательно замените на качественный. Шума в паузах здесь нет, как и поддержки гарнитуры. Внутри нам установили целых два конвертера Cirrus Logic CS43198, способных выжать из героя обзора до 4 в РМС на балансном выходе. Чего более чем достаточно, чтобы раскачать даже весьма тугие полноразмерные наушники, не говоря уже о всяких чувствительных внутриканальных решениях. Громкости же тут просто с огромнейшим запасом, особенно если не устанавливать драйверы с официального сайта, которые заметно так занижают пиковый уровень. Без них Windows 10 подхватывает аппарат автоматически, предоставляя эксклюзивный доступ к устройству посредством WhatsApp. Если же у вас более старая система или нужна поддержка ASIO интерфейса, то те самые драйверы в вашем распоряжении. Контрольная панель здесь ровно такая, как мы уже неоднократно встречали, например, у компании Shanling. Все просто, но все, что нужно, имеется. Под Android и iOS ЦАП поддерживается на всех приложениях и сервисах, включая высококачественный BitPerfect режим с аппаратной регулировкой уровня сигнала. Не забудьте только ее активировать в настройке плееров Hi-B Music или USB Audio Player Pro. Измерения я проводил в разрешении 24 бита 96 кГц с балансного выхода на АЦП Evandea. Как и у всех других блогеров, результаты получились просто изумительные, чуть ли не лучшие, что я только видел в мобильном сегменте. Прекрасная своей линейностью кривая ЧХ, шумы где-то на уровне минус 155 дБ, очень внушительный динамический диапазон, интермодуляционные искажения ниже минус 130 дБ, а гармонические ниже минус 138 дБ с процентным соотношением в 0,05. Можете самостоятельно, друзья, изучить результирующую таблицу. Технический уровень девайса реально просто фантастический. Добавить тут нечего.
По своему же характеру модель получилась просто превосходной четкостью и прорисовкой всего музыкального полотна. Moonriver 2 – это про детализацию, техничность и легкий такой налет мелодичности, из-за чего звучание кажется гораздо резче и подробнее, чем это было, например, в DD Hi-Fi TC-44C, но не такое объемное и эффектное. Следовательно, если вам по вкусу именно передача нюансов, чистота и прозрачность звучания, то смотреть лучше в сторону XDU Link 2 Ball или Moonriver 2. Обе эти модели, хотя и немного по-разному, но реализуют одну и ту же концепцию формирования звука. В сравнении с ними DD Hi-Fi TC-44C кажется более округлым, с чуть приближенной сценой и укрупненными образами. То есть то, что включает в себя музыкальную направленность. При этом с точки зрения детализации каких-либо значительных отличий между ними я не нашел. Все указанные модели строят аудиальное полотно достаточно точно. Наиболее же серьезную разницу лично я вижу в так называемых переходных характеристиках. У Moonriver 2 и XDU нарастание сигнала происходит резко, а у DD Hi-Fi мягко. Ну и послезвучие у DD Hi-Fi кажется чуть длиннее. Если же сравнивать Link 2 Ball и Moonriver 2 между собой, то у Moondrop, на мой взгляд, само тело звука сочнее и мягче, чем это было в XDU. Из чего логично следуют особенности на краях диапазона. У Moonriver 2 бас будет более плотный и ударный, а верха естественные и теплые. Кроме того, мне удалось лицом к лицу сравнить героя обзора со старшей моделью Shanling UA5. По факту она оказалась промежуточным звеном между Moonriver 2 и TC-44C. Звучание там заметно четче, чем это было в DD Hi-Fi, но с большим уклоном в мелодичность, чем у Moondrop. То есть просто прекрасный вариант для тех, кто любит звук одновременно и детальным, и максимально певучим. В сухом остатке герой обзора позволит максимально близко приблизиться к техничности, качеству проработки на скорости, хлесткости, панчу и при этом сохранить такое легкое аналоговое смягчение по всему частотному диапазону. Если выразить лично мое мнение, то все указанные модели примерно одного уровня с чисто вкусовыми отличиями. Кому-то хочется звук порезче, кому-то помягче, а кому-то что-то посередине. Разбирая по частотам, мы имеем просто нереально четкий, хлесткий бас, супер детальную текстурную серединку и очень естественные протяженные верха. Ну а благодаря налету мелодичности достаточно собственной массы, объема и глубины. То есть в связку к Moonriver 2 подойдут абсолютно любые наушники. Имеющие уклон в музыкальность добавят звучанию эмоций и выразительности, а что-то, например, чисто арматурное подчеркнет скорость атак и сделает звучание просто идеально прозрачным. Так что в данном плане можно ориентироваться исключительно на свои вкусовые пристрастия. В построении звуковой сцены в глубину также не вижу никаких преград. Модель просто шикарно рисует даже серьезные оркестровые произведения. Не говоря уже о тяжелом металле, старом добром роке, пространственной и не очень электронике, блюзе, джазе и других не менее требовательных к качеству акустического оформления жанров. Лично меня Moonriver 2 прельщает натуральностью своего звучания, естественностью подачи, приятной слуху массой, отличной отработкой даже очень требовательных произведений и, конечно, легким таким уклоном в мелодичность, то есть без сухой нейтральности, отстраненности или мониторности. Слушать Moonriver 2 не просто приятно, это реально хочется делать. Тестирование героев обзора я проводил совместно с трибридными наушниками Kenera Urt, полностью арматурными Kenera Scald, чистой динамикой 7 Гц Eternal и планарными гибридами Raptgo Hook X. Вроде бы все наиболее распространенные конфигурации были учтены. Подключать же к героям обзора что-то совсем уж бюджетное, конечно, тоже можно, однако здесь имеет смысл подбирать наушники из куда более высокого сегмента. Возможностей Moonriver 2 более чем достаточно для полноценного их раскрытия. Я бы определил его уровень примерно равным аудиоплеерам за $600 или даже немного выше. Итогом Moondrop Moonriver 2 является, на мой взгляд, одним из лучших представителей мобильных ЦАПов, что я только слушал. Просто потрясающая динамика и панч, чистейшая и при этом насыщенная серединка с легким таким уклоном в эмоции и, конечно же, шикарной своей протяженностью и естественностью верха. Причем все это просто идеально сбалансировано. Наушники к нему подойдут любые, по стилистике аппарат тоже никак не ограничен, то есть практически мечта меломана.
Вдобавок стоит отметить очень интересный такой внешний вид, обычные и балансные выходы, приемлемое энергопотребление, просто гигантский запас по громкости и 2 конвертера последнего поколения от Cirrus Logic. Из минусов можно отметить комплектный кабель, с которым ЦАП серьезно так нагревался в процессе работы, системную регулировку уровня сигнала и цепляющиеся в кармане острые углы. В остальном же девайс получился образцово-показательным, с уровнем измерений, превосходящим даже продукты Evandea. Просто сверхкрутой аппарат, крайне, друзья, рекомендую. А на этом у меня все. Это был очень интересный мобильный ЦАП Moonriver 2. Всем добра, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и оставляйте свои комментарии под данным роликом.